Послушайте эту цитату. «Я очень скучаю по маме. Я хотел бы все вернуть и поговорить с ней, обнять и сказать, что я люблю ее и хочу, чтобы она любила меня и была счастлива со мной». Это слова человека, который вместе с братом убил своих родителей, и мать, и отца. Не вяжется как-то с такой сентиментальностью, правда? Или наоборот, все логично. Этот выпуск про братьев Менендес, Лайла и Эрика. Их судили в начале 90-х в Лос-Анджелесе. В те годы там активно громили магазины и воевали преступные банды между собой. Но история Менендесов затмила собою все. Роскошные особняки, автомобили Porsche, Rolex, семейные дрязги, домашнее насилие, истерики в суде и ужасающее насилие, как из фильмов Тарантино, которое воплотилось в жизнь. Чтобы попасть в зал заседаний и посмотреть на убийц, люди в 4 утра занимали очередь у здания суда. Одни проклинали братьев и называли их алчными и лицемерными садистами. Другие им сопереживали и просили смягчить срок. Или даже вообще отпустить их на волю. Причем со временем число их сторонников только росло. История братьев Менендес до сих пор актуальна. О них продолжают писать книги, снимать сериалы. 30 лет прошло, а люди все еще спорят о деталях этого громкого дела. Сегодня разберемся, кто же такие Эрик и Лайл Менендес на самом деле. Жертвы обстоятельств или расчетливые и жестокие преступники. Вы узнаете, как психотерапевты сдавали своих пациентов. Причем здесь Майкл Джексон, Рэмбо и кабельное телевидение. И почему Менендесы уже в ближайшее время могут выйти на свободу. Это цикл «Серийный номер», где мы говорим о самых страшных убийцах и преступниках сквозь призму истории, культуры и политики. Мой постоянный соведущий Александр Файб. Ссылку на его YouTube-канал вы найдете в описании под этим выпуском. Подписывайтесь. Кроме того, Александр Файб будет моим гостем в рубрике «Диалоги» на фестивале «Чтиво Фест», который состоится в Москве 30 августа. Билеты тоже по ссылке. Итак, братья Менендес, а также их родители, герои 16-го серийного номера. Теплым вечером 20 августа 1989 года в Беверли-Хиллз произошло двойное убийство. В роскошном особняке погибли Хосе и Китти Менендес. Хосе называли акулой индустрии развлечений. Он возглавлял крупную кинокомпанию. По злой иронии судьбы, во время нападения пара как раз смотрела дома кино. Супругов убили особенно жестоко. В Хосе выстрелили из дробовика как минимум 4 раза. В его жену Китти 9. На жертвах не осталось живого места. Полицейский, который примчался на место преступления, потом говорил, что он видел много убийств. Но подобную жестокость впервые. Лужи крови, разорванные тела. К деталям расправы мы будем еще не раз возвращаться, и в нашей истории это особенно важно. Полицейские не сразу поняли, кто же мог такое сотворить? Элитный город, шикарный квартал и настолько жестокая расправа. Будто снимали продолжение «Лица со шрамом». Все выглядело как показательная казнь, притом никаких признаков взлома или ограбления. Что важно, у жертв, помимо прочего, были прострелены ноги. Может, перед смертью их пытали? Репортеры стали писать про мафиозный след, и в эту версию можно было поверить. Тут надо пояснить, кем был убитый глава семейства Хосе Менендес и как он пришел к успеху. Как и герой «Лица со шрамом», Менендес перебрался в Штаты из Кубы. Поначалу он тоже мыл посуду в ресторане, а потом поднялся и заработал много денег. Но на этом совпадения с Тони Монтаной, которого сыграл Аль Пачино, заканчиваются. Надо сказать, что и на Кубе Менендес не бедствовал. Он родился в семье успешного спортсмена и предпринимателя. Возможно, парень так бы и остался на острове, не случись кубинской революции. После прихода к власти Фиделя Кастро и его сподвижников родители Хосе отправили его к родственникам в США. От греха подальше. За 20 лет после революции в Штаты перебралось больше 500 000 кубинцев. Это была крупнейшая волна миграции за всю историю Кубы. Как мы обычно представляем себе кубинских мигрантов. Бедные, затравленные беженцы, которые каким-то чудом доплыли до Флориды и попали там в лагерь для переселенцев. Такое правда было, только позже.
Сразу же после революции из страны бежала элита и средний класс. Этот процесс называли «золотым изгнанием», причем сами американцы такую миграцию поощряли. В середине 60-х был принят закон, который позволял кубинцам быстро получать статус постоянного жителя. Хосе Менендес, к слову, в первое время не шиковал. Жил на чердаке у кузена, мыл посуду, работал в элитном баре-ресторане с богатой историей на Манхэттене. Там любили ужинать почти все президенты, начиная с Рузвельта. В заведении хранились винные коллекции кинозвезд, вроде Элизабет Тейлор и Софи Лорен. Возможно, именно там юный Хосе и загорелся идеей успеха. И у него были основания об этом мечтать. Он получил неплохое образование экономиста в Нью-Йорке. К концу 60-х Хосе уже работал в солидной бухгалтерской фирме, а потом его заметили в RCA. Это был гигант в индустрии радио и телевидения. Корпорация запустила NBC, старейшую телесеть в США. С 30-х RCA развивал Дэвид Сарнофф, а точнее Давид Абрамович Сарнофф. Он тоже в свое время перебрался в Америку, но не с Кубы, а из Минской губернии. В 1912-м молодой радист Сарнофф поддерживал связь со спасателями на «Титанике», а спустя 40 лет бурной карьеры организовал трансляцию знаменитой встречи Хрущева и Никсона в Москве. Эмигранта из Российской империи считают чуть ли не отцом американского телевидения. Почему мы делаем на этом такой акцент, поймем чуть позже. Согласно некоторым теориям, астрономические явления могут влиять на ход событий. Например, полнолуние, солнечные затмения или значительные астрономические события в виде пролетающей близко к Земле кометы. Однако следует помнить, что не всегда события, сопутствующие этим явлениям, имеют с ними четкие причинно-следственные связи. А вот наблюдать за звездами – занятие исключительно приятное. Всегда. Например, каждый год в августе можно наслаждаться метеорным потоком Персеиды. В пиковое время за час можно увидеть до 100 метеоров, вихрящихся по небу. И это удивительное событие пропускать нельзя. Тем более, что Отелло совместно с экспертами-астрономами отобрали топ регионов России, где лучше всего смотреть на Персеиды. Подходящие места есть даже рядом с Москвой. А для вашего удобства в Отелло есть специальный лендинг, на котором собраны советы, локации, календарь звезд и фильтр «Места под звездами», где легко забронировать отель поближе к лучшим местам на это космическое зрелище. А от меня вам скидка 20% по промокоду МИНАЕВСТАР на любое бронирование из этой подборки. Так что, друзья, скорее переходите по ссылке в описании. Отелло зовет жить лето и мечтать под звездами. В RCA Менендесу сначала доверили дочернюю компанию по прокату автомобилей. Затем перекинули на профильное направление. Он стал главой отдела звукозаписи. В 80-м году Хосе уже зарабатывал $500 000 в год. Это где-то 200 миллионов рублей по сегодняшнему курсу. Менендес не забыл и о личной жизни. В 1963 году он женился на королеве красоты из Иллинойса, очаровательной шатенке Мэри Луиз, которую все звали просто Китти. Через 5 лет у них родился первенец Лайл, а через 2 года появился второй сын Эрик. К тому моменту Хосе купил свой первый особняк недалеко от Принстона, в Нью-Джерси. Правда, потом бизнес начало трясти, и им пришлось перебраться с семьей в Калифорнию поближе к Голливуду. Проблемы белых людей. Менендесу дали должность в кинокомпании Carolco Pictures. Зрители постарше наверняка помнят этот логотип. Мы видели его первым делом, когда ставили кассеты с Рэмбо, Универсальным солдатом и вторым Терминатором. Компания выпустила и другие культовые фильмы, вроде «Основного инстинкта» и «Эйр Америка». На новом месте ежегодный доход Менендеса вырос в 4 раза. Семья переехала в роскошный особняк в Беверли-Хиллз. Его в разное время арендовали Элтон Джон, Майкл Джексон и саудовские принцы, а Менендес его взял и купил. Средиземноморский стиль, 8 спален, шикарный бассейн, гостевой домик, теннисный корт, комната с домашним кинотеатром. В этой комнате супругов
и убили. И тут мы снова возвращаемся к мафиозному следу. После убийства Менендесов журналисты мрачно шутили. Сотни людей в Голливуде сразу начали думать над своим алиби. Хосе вел бизнес жестко и успел нажить немало врагов. С конкурентами он не церемонился, всегда был высокомерен. Это усиливало личную неприязнь, особенно у людей, которые считали, что их должны бояться и уважать. С такими Менендес обычно и шел на конфликт. Яркий пример. Студия Менендеса с его подачи поглотила несколько более мелких компаний. Одна из них до покупки снимала фильмы для взрослых, а ее глава наверняка был связан с итальянской мафией. Это известный факт, что Коза Ностра держала дистрибуцию порно. После сделки возник конфликт на почве денег. Экс-руководитель решил, что ему не доплатили. Проще говоря, кинули. Добавьте сюда дерзкое поведение Менендеса. В общем, порномагнат вполне мог закуситься и попросить старших товарищей разобраться с Хосе, чтобы показать его коллегам, что будет, если не начнете договариваться. Родственники убитой семейной пары тоже поначалу считали, что все дело в бизнес-конфликтах. Об этом говорили и дети Менендесов. Мол, перешел папа кому-то дорогу. Младшему Эрику на момент убийства едва исполнилось 19, Лайлу – 21. Они и вызвали полицию в день убийства. С их слов, ребята вернулись домой ближе к полуночи и обнаружили там трупы родителей. После трагедии они какое-то время жили в отелях. Старший уверял, что за ним началась слежка. Пришлось даже завести себе телохранителей. Полиция, правда, проверяла деловые контакты Хосе. На допрос дергали даже Сильвестра Сталлоне. Он входил в руководство компании Менендеса. Полиция опрашивала и тех, кто был близок к Коза Ностра. Но, как покажет время, самыми страшными в этой истории были далеко не итальянские мафиози. Больше 10 выстрелов из дробовика. Вечером. В Беверли-Хиллз. Неужели никто ничего не слышал? Слышали, конечно. Но соседи приняли хлопки за взрывы петард. Они подумать не могли, что у них под боком кого-то расстреливают из дробовика. За весь 89-й год в Беверли-Хиллз убили только 2 человек. И это как раз были Менендесы. До этого тоже были схожие цифры. Но для сравнения, в других округах Лос-Анджелеса по 15 убийств в среднем. Что говорить про Южный Централ с его бесконечными разборками. А Беверли-Хиллз — это вот те самые старые деньги, тихая роскошь в прямом смысле. И вдруг у нас тут ошметки мозгов по всему особняку. Копы стояли на ушах, хотя поначалу допустили серьезную ошибку, но к этому мы еще вернемся. Задним числом детективы признавались. Версия с мафией им сразу показалась сомнительной. Парни из Коза Ностра, как-никак профи, сделали бы все аккуратнее и без лишней грязи. Одним выстрелом тихо и четко. Ну, например, в каком-то ресторане. Как мы знаем из истории мафии, эти заведения у них были любимым местом, чтобы решать все вопросы. Но могли грохнуть в барбершопе на худой конец, как в свое время расстреляли главу семьи Гамбино Альберто Анастазио. Да и жену бы трогать не стали, это не по понятиям. А еще эти карикатурные выстрелы по ногам. В общем, складывалось впечатление, кто-то очень хотел, чтобы все выглядело как мафиозная разборка, но перестарался. Если не мафия и не грабители, то кто? Ведь следов взлома-то нет. В таких случаях сразу начинают подозревать ближайших родственников. Детективы не исключали, что родители могли убить детишки, которые и вызвали полицию. Мотив? Ну, очевидно же, какой мотив. Бабки, наследство. Семья-то совсем не бедная. Состояние Менендесов, извините, оценивалось миллионов 15. Это сегодня где-то, 40 миллионов долларов. Элитная недвига, акции, ювелирка, пара мерседесов. Там какой-то кэш еще лежал дома. По условиям завещания в случае смерти Хосе и Китти все отходило сыновьям. Вот вам и потенциальный мотив. Но сам по себе он ничего не доказывает. На первых же допросах братья рассказали, что тем вечером ходили в кино, а потом заезжали на ярмарку в соседнюю Санта-Монику. Сначала полицейских вроде как объяснение устроило, но копы стали за парнями приглядывать. Как потом окажется, не зря. Братья наперебой пели родителям дифирамбы. На поминальных службах, в разговорах с друзьями, в беседах с журналистами они говорили: «Господи, как же мы любили, как мы уважали папочку и мамочку, как хотели быть похожими на отца, продолжить его дело». Но временами это выглядело уж совсем пафосно. Послушайте. «Если бы Лайл и я были тогда дома, то мой отец, возможно, был бы жив».
а я мертв. Я бы точно отдал жизнь за своего отца. Да, вот так вот. Братья представляли отца не просто как успешного бизнесмена, они называли его ни много ни мало кубинским Нельсоном Манделой. Якобы он хотел уйти в политику, стать сначала сенатором, а оттуда путь уже в президенты. И все это, чтобы спасти Кубу от коммунистов и сделать остров американским. Братья собирались продолжить путь отца, сравнивая себя, извините, ни много ни мало с кланом Кеннеди, и тоже думали о политической карьере. Вы просто оцените, да, уровень этой маниловщины. Но в реальности братья просто начали транжирить папины деньги. Старший брат Лайл за $500 000 купил кафе в Принстоне. Заведение явно столько не стоило. Парень хотел прокачать бизнес. Он стоял с пачкой $100 банкнот напротив заведения конкурентов и раздавал деньги курьерам, чтобы они переходили работать к нему. Лайл вообще думал открыть национальную сеть ресторанов, но как-то не срослось. Были и другие сомнительные покупки. Лайл потратил почти $65 000 на новенький Porsche. Младший брат Эрик был скромнее, взял себе джип за 20-ку. На сдачу с новых машин парни закупались роликсами и рассказывали по дорогим магазинам и дорогим ресторанам. За пару месяцев после смерти родителей они спустили около $1 миллиона. Не слабо, согласитесь, даже по меркам того времени, по меркам Беверли-Хиллз. Главное в этой истории то, что братья как-то вообще-то слабо напоминали убитых горем детей. И это наводило копов на подозрения. Но с другой стороны, вы знаете, все же переживают горе по-разному. Вдруг они начитались, например, стоиков и не страдали из-за вещей, на которые повлиять уже не могли. Машины и роликсы давали им возможность забыться, проработать травму, как сейчас бы сказали. А ресторан Лайл купил, чтобы быть похожим на покойного отца-бизнесмена. Да, в конце концов, может, они и правда не переживали. А морально это, конечно, все жестоко. Но это, опять же, отсутствие заплаканных глаз не говорит о том, что дети убили своих родителей. В основном братья тратили деньги, которые остались на карте отца, и тратили выплаты по его личной страховке. По ней они сразу получили $650 000. Был еще и корпоративный полис аж на 15 миллионов. Но там деньги забрала компания, где работал Менендес. Поэтому некоторые родственники сначала думали, что в убийстве могло быть замешано руководство этой организации, которая подзаработала на посмертных страховых выплатах. С наследством все тоже было не гладко. От родственников и друзей семьи копы узнали, что Хосе думал изменить условия завещания. Он жаловался, что сыновья его разочаровали, швырялись деньгами, учились паршиво, встречались якобы не с теми девушками. Сами братья об этих планах отца как-то смогли узнать. Файл с новым завещанием мог храниться на домашнем компьютере отца. И потом стало известно, что сразу после убийства Лайл нанял спеца, который попытался открыть эти файлы с завещанием, но они оказались пусты. Тогда он попросил все это просто удалить. А вот это уже очень подозрительно. С Porsche еще ладно, но тут уже явно какое-то заметание следов. Что на самом деле было в этих файлах, никто точно не знал. Есть только слова Лайла и IT-спеца. Но копам нужны были более весомые улики. И тут полиции помог уже младший брат Эрик. Он встретился с лучшим другом и признался ему в убийстве родителей. И рассказал все в подробностях. Друг, может, до конца и не поверил, но в полицию на всякий случай обратился. Ну, не часто же услышишь от друзей такие признания. А заодно он рассказал, что год назад они с Эриком написали сценарий для фильма об идеальном убийстве. Сюжет довольно примитивный. Главный герой расправляется с родителями, чтобы... Вы не угадаете, чтобы что? Конечно, чтобы получить их наследство. И вот эти начинающие сценаристы хотели продать историю кому-нибудь по соседству в Голливуд. По злой иронии, печатать текст помогала мать Китти Менендес. Вряд ли она тогда понимала, что скоро ей самой придется исполнять вторую главную роль в документальном сценарии. Когда копы поняли, что у них оказалось на руках, они прицепили на парня микрофон и попросили Эрика на еще один такой откровенный разговор. Ну, как вы помните, такая же история была, я вам рассказывал в выпуске про адюльтер Билла Клинтона с Моникой Левински. Ее тоже тогда все обвешали микрофонами сотрудники ФБР. В нашем случае горе-сценарист пошел на попятную. И снова облом у следствия. Но оказалось, что Эрик признался в убийстве не только своему другу. В марте 90-го года к полицейским обратилась Джудалон Смит. Она была подругой психотерапевта Джерома Азила, которого посещал Эрик Менендес. Она сказала копам, что сначала Эрик
А потом и Лайл признались Азилу, что они застрелили родителей. Причем Лайл угрожал врачу расправой, если он не прикусит свой язык. Копы тут же нагрянули в офис к Азилу. Он подтвердил, что так оно все и было, и даже есть аудиопленки с признаниями братьев. Вишенка на торте. Бывший однокурсник Лайла передал копам гильзу, которую он случайно нашел в его куртке. Калибр подходил под оружие, из которого убили Менендесов. Все было настолько очевидно, что с арестами решили не тянуть. 8 марта задержали Лайла, он сопротивления не оказал, а Эрик в это время был на теннисном турнире в Израиле. Через 3 дня младший брат вернулся в Штаты и добровольно сдался полиции. Братьям предъявили обвинение. За такое преступление обоим светила смертная казнь. Казалось, все очевидно. Прокуроры своего не упустят. Но вы по хронометражу этого выпуска наверняка догадались, что все было далеко не так просто. После ареста братьев всполошилось все семейное гнездо. Дяди, кузины, бабушка – все в один голос твердили журналистам, что Лайл и Эрик невиновны. Они говорили про полицейскую ошибку и продолжали гнуть мафиозную линию. Да и сами братья не сдавались. Свою вину Менендесы не признали. У них появились хорошие адвокаты. Среди них блистала Лесли Абрамсон. Она не стеснялась спорить с судьями и могла послать куда подальше пронырливых журналистов. Но главное, Абрамсон была мастером своего дела. До Менендесов у нее было 14 клиентов, которым грозила казнь или пожизненная. Адвокат не спасла жизнь только одного преступника, а для остальных добилась приговора помягче. В семейных разборках она тоже поднаторела. Абрамсон как-то защищала врача, который якобы убил и расчленил своего 11-летнего сына. И его в итоге оправдали. Оказалось, что жуткое преступление совершил брат подсудимого, то есть дядя жертвы. А еще раньше Абрамсон представлял интересы парня, который застрелил своего отца, медиамагната. Адвокат в итоге убедила присяжных, что сын просто не выдержал его многолетних издевательств. Парень отделался испытательным сроком, хотя ему грозила чуть ли не высшая мера. В деле братьев Менендес Абрамсон защищала Эрика, и она сразу прицепилась к основной улике обвинения – аудиозаписям и показаниям терапевта. Можно ли вообще такие улики использовать в суде? Все же хорошо знают, что пациенты в фильмах рассказывают о преступлениях своим терапевтам, но те обязаны молчать. Врачебная тайна же. Но тут этот аргумент не работает. К 90-м почти во всех штатах приняли законы, которые допускали разглашение врачебной тайны. Юристы смогли убедить суд, что приватность заканчивается там, где начинается общественная опасность. Если клиент представлял угрозу для себя или других людей, об этом не то что можно, а нужно было доносить в полицию. Ведь реально были случаи, когда пациенты признавались психологам, что хотят кого-то убить, а потом, правда, шли и убивали. А полицию и потенциальную жертву никто не предупреждал. Во многих штатах требования к терапевтам были еще выше. Они должны были обратиться в полицию, если пациент говорил о жестоком обращении с детьми или пожилыми людьми. В Техасе врачи так вообще обязали отвечать на любые вопросы полиции в рамках уголовных дел. Но вернемся в другой штат, в Калифорнию. По закону врач мог раскрывать тайну, если пациент представлял для кого-то опасность. И по словам самого врача, братья ему как раз угрожали. Так за что тогда пыталась зацепиться адвокат? Смотрите, закон-то принимали, чтобы остановить потенциальные преступления. Ну вот если бы братья перед тем, как совершить то, что они сделали, перед тем, как убить родителей, пришли к этому Азилу и поделились с ним своими планами, тогда да, никаких вопросов. Но тут-то уже все мертвы, убитым ничего не угрожает, поэтому защита настаивала. Все, что братья наболтали про убийство родителей, должно было оставаться между ними и терапевтом. К тому же полиция узнала обо всем не напрямую. Не сам же терапевт обратился, а его подруга, третье лицо. У нее вообще никаких прав раскрывать такие вещи не было. В общем, это как с обыском или прослушкой без ордера. Неважно, что там нашли, в суде все равно это нельзя использовать как улику. В общем, тяжба по этому вопросу растянулась аж на 2,5 года.
В итоге Верховный суд Калифорнии все-таки разрешил использовать часть записей, которые сделал Азил. Потом они муторно отбирали присяжных. И только летом 93-го, спустя 3 года после ареста братьев, над Менендесами начался полноценный суд. Процесс над братьями вел судья Стэнли Вайсберг. Это было не первое громкое дело в его карьере. Пока братья ждали суда, в Лос-Анджелесе вспыхнул городской бунт. Все банально началось. Темнокожий парень по имени Родни Кинг смотрел в гостях баскетбол, выпивал и курил запрещенное. После этого он поехал с друзьями домой на машине. Сам сел за руль. Как результат, превысил скорость и нарвался на полицию. Парень решил не тормозить. Его ведь только что отпустили по УДО, он сидел за ограбление. И встречаться с полицией он лишний раз не хотел. В итоге копы его догнали, приказали выйти из машины, лечь на землю. По словам полицейских, Кинг сопротивлялся и не выполнял их законные требования. Как итог, 50 ударов дубинкой и пара выстрелов из электрошокера. В больнице у Кинга зафиксировали перелом лицевой кости и лодыжки. Это помимо бесконечных ссадин и ушибов. Как назло для копов, процесс задержания снял на камеру местный житель. И он слил это видео журналистам. Оно потом во многих музыкальных видео будет, во многих документальных фильмах. Тогда эта история стала информационной бомбой. Власти, чтобы затушить пожар, арестовали 4 полицейских, которые активнее всего били Кинга. Их обвинили в нападении и применении чрезмерной силы. Этих копов и судил Вайсберг. В итоге полицейских оправдали. Публично возмутился даже республиканец Буш-старший, на тот момент президент США, но было поздно. После оправдания копов улицы Лос-Анджелеса превратились в зону боевых действий. Беспорядки, массовые поджоги магазинов, грабежи – все это идет почти неделю. За это время гибнет больше 60 человек, причем в основном темнокожие. Почти 3000 оказались в больницах. Ущерб городу под $1 миллиард. В самый разгар беспорядков избитый полицией Родни Кинг выступил по ТВ. Он призвал всех успокоиться и остановить насилие, но всем было уже не до него. Ровно такая же история была с подростком в Париже. Его полицейские убили, началось преследование, в результате которого он был застрелен. И потом темнокожий Париж вышел на улицы, и начались беспорядки, и тоже мать этого убитого парня выступала по национальному телевидению, но это, конечно, никого не остановило. Понятно, что история с задержанием Кинга стала просто поводом. На жестокость полиции темнокожие жаловались давно. Ситуация обострилась еще в 1984-м, когда копы зачищали город перед Олимпиадой. К 1989-му число жалоб выросло на треть. Силовики все выставляли как борьбу с бандами. Но часто в участке бросали самых обычных подростков, которые просто казались им подозрительными. Однако реакция на этот беспредел тоже была, мягко говоря, перебор. В город тут же стянулись маргиналы, которые начали в открытую грабить магазины. История с избиением Кинга ушла в массовую культуру. Кадры насилия чуть ли не 24/7 крутили по телевизору. Поэтому отсылки к тем событиям можно найти в куче фильмов, от Малькольма Икс до Южного Централа. Сам пострадавший потом отсудил у города почти $4 миллиона как компенсацию. Получив эти $4 миллиона, что вы думаете? Он встал на путь истины и начал читать книги, возможно, обратился к Богу или открыл свой бизнес. Нет, 13 лет назад он умер от передозировки. После случая с Кингом было много похожих историй разной степени известности. Полицейских обвиняли, что они по-разному относятся к разным группам населения. И это наглядно проявилось в деле Менендесов. Давайте вернемся в день убийства. Копы, которые допрашивали братьев, даже не проверили вообще, а есть ли у пацанов на руках, например, следы пороха. Хотя это рутинная процедура в таких случаях. Полиция проигнорировала и машину, на которой в тот день передвигались братья, а стояла она прямо перед домом. А в машине, как потом рассказали сами братья, лежали гильзы, которые пропали с места преступления. Но это еще не все. Копы могли легко взять Эрика тепленьким. Он на допросе ляпнул, что видел дым от выстрелов. И это спустя 1,5 часа после стрельбы в комнате с разбитыми окнами. Потом копы оправдывались, что просто не хотели давить на убитых горем подростков. Зачем же мучить мальчиков унизительными тестами и расспросами? Может быть, полицейские Беверли-Хиллз просто расслабились. Всего-то 2 убийства в год. Но, скорее всего, сработала магия места. Это ведь те не Южный Централ с темнокожим населением.
Там можно не миндальничать, а тут богатый район. Они вели себя не просто аккуратно, а прям на грани преступной халатности. Ведь если бы полиция сразу включилась на полную, убийство раскрыли бы в считанные часы. Но все-таки в итоге братья оказались-таки на скамье подсудимых. Их обвинили в убийстве с корыстным умыслом и заговоре с целью убийства. Никакого аффекта, лишь сухая жестокость. По версии прокуроров, дело было так. Лайл и Эрик заранее закупились оружием. В день убийства они звонили тренеру по теннису, чтобы назначить ему встречу на вечер. Между делом они бросили, что собираются в кино и на ярмарку. Получается, братья специально работали над своим алиби. Вечером вместо кино они хладнокровно расстреляли родителей. Затем избавились от гильз, кровавой одежды и оружия. Сознательно заметали следы. А потом устроили спектакль перед копами, родней и знакомыми. Как сильно они любили родителей. Позицию обвинения подтверждали показания доктора Азила и его подруги. Братья ему рассказали, что мама не смогла бы жить без отца, да и вообще была несчастной, депрессивной женщиной. А жить она особо не хотела. То, что они сделали с родной матерью, они представляли не как убийство, а чуть ли не как процедуру эвтаназии. Ну, знаете, наверное, эту классическую процедуру эвтаназии, да, с дробовиком. Братья умели сочетать, что называется, приятное с полезным. По словам терапевта, мама была для них ненужным свидетелем, которого пришлось убрать. А если верить его подруге, терапевта, Лайл и Эрик почти что хвастались. У них ведь получилось идеальное убийство. И отец бы ими просто гордился. Ну, если бы они, конечно, не снесли ему голову. Прокуроры сделали акцент на особой жестокости преступления. Тут и придумывать ничего, в общем, не надо. Страшных фотографий с места преступления было слишком много. Еще одна жуткая деталь. У Хосе и Китти были обнаружены так называемые контактные ранения. Это когда оружие перед выстрелом приставляют вплотную к телу. Полицейские называют такие раны крысиными норами. То есть у нас перед глазами совершенно жуткая картина. Любящие дети плотно приставляли оружие к головам папы и мамы, прежде чем нажать на курок. Правда, дробовики копы так и не нашли. Но к началу суда в этом уже не было большого смысла. Братья наконец-то во всем сознались. Да, это мы убили родителей. Мы, правда, купили дробовики за пару дней до убийства. Да, мы вам врали, детективы, про кино и ярмарку. А еще собрали гильзы и выбросили ружье, где-то там на Малхолланд-драйв. Казалось, все понятно, история закрыта. Суд должен был стать скучной формальностью, но дальше публику ожидало настоящее шоу. Пока бунтовщики жгли улицы Лос-Анджелеса, братья Менендес чуть не погорели в окружной тюрьме, ожидая суда. В какой-то момент братьев заподозрили в подготовке побега. Под этим предлогом у них обыскали камеры, и у Эрика нашли письмо от Лайла, весьма откровенное. Там обсуждались детали убийства родителей. Зачем Лайл собственноручно соорудил против себя такую улику? Он надеялся, что Эрик, прочитав письмо, его уничтожит. А тот не стал. Упс. К моменту начала суда стратегия защиты изменилась. Лайл и Эрик признались в убийстве. С этим спорить уже смысла не было. Но, во-первых, никакого корыстного мотива. Братья, по их словам, были уверены, отец успел изменить завещание. То есть на его состояние они не рассчитывали. А про страховку в 650 тысяч вообще не знали, вплоть до смерти отца. Получается, никакой выгоды. Допустим. А зачем тогда они родителей убили? Все просто. Адвокаты заявили, что мама с папой на братьев много лет давили, над ними издевались и подвергали всяческому насилию. Вот кто в этой истории настоящая жертва. И тут нам с вами надо разобраться совсем подробно. Начнем с давления со стороны отца. Каким человеком был Хосе Менендес? Властным, авторитарным перфекционистом. Он любил повторять: «В моих венах нет крови неудачника». Типичная философия такой бизнес-акулы, который многого добился и исповедует очень понятный принцип: быстрее, выше, сильнее. Либо первый, либо лузер. И дальше в таком духе. С людьми он не церемонился. Прокурор по этому делу потом признавалась: «Я не могла найти людей, которые бы говорили что-то хорошее о Хосе, кроме его секретаря». И это со слов стороны обвинения, я подчеркиваю, а не защиты двух братьев. Свой бизнес-подход Хосе переносил и на семью. Он не давал сыновьям никаких поблажек. Надо быть лучше всех
и лучше во всем. Домашние ужины превращались в деловые брифинги. Хосе обсуждал с детьми политику и экономику. И не дай бог, братья не могли поддержать разговор. Вместо еды приходилось бежать читать, что там в мире происходит, чтобы быть на уровне. Плюс отец закрывал за счет сыновей свои же гештальты. Хосе так и не смог выучиться в университетах Лиги Плюща, поэтому Лайл и поступил в престижный Принстон. Когда парня отстранили от занятий, для папы это была личная трагедия. Отец вообще требовал, чтобы сын не возвращался домой. Но вдруг кто-то узнает, что у него сын какой-то недоделанный. А младший, Эрик, тогда посещал лучшую школу в Беверли-Хиллз. Там снимали знаменитый сериал «Беверли-Хиллз 90-210» про будни золотой молодежи. Парни должны были ставить рекорды и в спорте. Их отец, будучи подростком, много плавал. Лучший пловец Кубы, как на панихиде говорили его дети. Они с детства тоже много плавали, играли в футбол, теннис. Потом надо было выбрать что-то одно и остановились на теннисе. И там сыновья для него всегда были недостаточно хороши. Выиграл турнир? Неплохо, но впереди турниры поважнее. Иди тренируйся дальше. В общем, братья жаловались на обесценивание. Они боялись рассказывать отцу про свои проблемы, страхи, неудачи, ведь они не хотели выглядеть слабаками в его глазах. Муштра сочеталась с тотальным контролем. Нет, пижаму ты наденешь другого цвета. Ты будешь есть шпинат, а не картошку. А вот с ней даже не вздумай встречаться. Даже в Принстоне родители полностью управляли жизнью Лайла, а парню на тот момент стукнуло 18 лет. Но все же давление, контроль, обесценивание. Согласитесь, история не уникальная. Вон Тейлор Свифт тоже много лет поет про тяжелое детство в частном доме на 350 квадратных метров, который она называет психбольницей. Да и папа Виктории Бекхэм из рабочего класса возил дочку в школу на Роллс-Ройсе. Кроме шуток, может, у них и правда есть свои травмы. Но ни Тейлор, ни Виктория дробовик не расчехляли. Так что еще было в семье Менендесов? А там были вещи, которые сложно вписать в концепцию подготовки детей к успешной жизни. Кроме регулярной порки ремнем, Хосе мог просто избивать ребенка голыми руками. На суде разбирали несколько случаев, когда отец бил кулаком маленького Лайла. Чем-то он его раздражал в те моменты. Бывало, Хосе брал детей за волосы, опускал их с головой в бассейн и так держал какое-то время. И мать не то что не заступалась, она подбадривала мужа. Китти отвечала за то, чтобы составлять списки провинностей, за которые Хосе потом порол их детей. Доходило до еще больших издевательств. Лайл до 14 лет страдал от энуреза. Родители года во время завтрака клали ему на стол испачканные простыни. Видимо, это его должно было как-то образумить. А в другой раз Лайлу пришлось садиться за стол и ужинать, когда у него все лицо было в крови. И это были не следы побоев. Это мать по его вине порезалась и так решила наказать сына. Она размазала по лицу ребенка свою кровь. Или как вам вот такой пример для подражания? Как-то Лайл завел себе кролика, без ведома родителей. Хосе, недолго думая, забил животное до смерти. Обстановка в семье была гнетущей. Хосе изменял Китти. У него была постоянная любовница и еще какие-то всякие параллельные интрижки. Женщина все знала, раздражалась и срывала этот гнев на детях. Она обвиняла детей в том, что стала домохозяйкой. Мол, у нее была впереди карьера, а ей пришлось стать матерью. Она своим родным детям говорила, что лучше бы они не рождались. Если верить братьям, мать часто прикладывалась к бутылке и даже к запрещенным веществам. У Китти случались срывы, когда она крушила все вокруг. А за пару лет до убийства она угрожала отравить всю семью. В общем, как говорили адвокаты, жестокая, неуравновешенная и одержимая женщина. Рядом с таким же мужем. Но даже этим дело не ограничивалось. И здесь мы переходим к очень тяжелой части этой истории. Братья рассказали, что отец их регулярно насиловал. Лайлу приходилось это терпеть с 6 до 8 лет. Потом родитель переключился на младшего.
Эрику повезло меньше. Его отец насиловал на протяжении аж 12 лет, вплоть до самой смерти. Мы не будем вдаваться в физиологические детали, просто скажем, что помимо прямого контакта, Хосе использовал подручные предметы, как самый настоящий маньяк-педофил. Братья плакали, когда рассказывали об этом в суде. Причем сначала дети воспринимали этот кошмар чуть ли не как проявление любви. Им не хватало простого человеческого внимания со стороны отца. Однажды Лайл проделал то же самое с Эриком в лесу. 6-летний ребенок думал, что это норма. И прямо в зале суда Лайл извинился за это перед братом. Погодите, это же слова двух жестоких убийц. Может, они все это придумали, чтобы себя обелить? Кто-то еще мог подтвердить весь этот мрак? Родственники, друзья и знакомые Менендесов признавались в суде, что проблемы в семье были. Хосе и правда гулял, Китти и правда срывалась. И главное, с детьми правда обращались сурово. От публичных унижений и насмешек до физического насилия. Например, муж сестры Китти лично видел, как отец ударил сына. Это же видела подруга семьи. Лайлу было 9, он плакал, а отец пнул его в живот. Ну а что, пацаны же не плачут. А что тогда с сексуальным насилием? Была ли правда в этих показаниях? Большинство в окружении семьи ничего подобного не видело. Но потом показания дала кузина братьев. Лайл зашел в мою комнату и спросил, может ли он остаться у меня. Он сказал, что боится спать в своей кровати, потому что его отец и он трогали друг друга там. И указал на гениталии. Это было летом 1976 года. Лайлу тогда было 8, а кузина проводила у них каникулы. Девочка рассказала обо всем матери братьев. Однако Китти ответила, что все это чушь, и увела сына с собой. Более того, если верить кузине, Эрик и Лайл спорили, кто будет спать в маминой кровати, когда отца не было дома. Это когда им уже стукнуло по 12 и 15 лет. Братья потом подтверждали, что с Китти у них тоже были тактильные контакты. Схожие показания дал двоюродный брат братьев, Энди Кано. Когда Эрику было 13, он рассказал кузену, что к нему приставал отец. Мальчик не понимал, нормально ли это или нет. Будто спросил у брата, а твой папа тоже так делает? В качестве доказательства защита предъявила фотографии раздетых Лайла и Эрика. Снимки якобы сделал лично Хосе. Но даже если все эти свидетельства правдивы, остаются вопросы. Во-первых, на момент совершения убийства Эрику стукнуло почти 19 лет. Не 10, не 15, когда совсем некуда было деваться. Брату вообще был 21 год. Под замком в подвале их не держали. Старший вполне мог забрать Эрика и отвезти его к родственникам или в тот же Принстон. Обратиться в полицию, все рассказать. Ну и чисто юридически. Но никакое насилие над детьми и подростками не оправдывает такое жестокое преступление. Адвокаты это прекрасно понимали. Поэтому и заявили, что братья убили родителей в целях самообороны. Стоп. Какая самооборона? Все, что с братьями, по их словам, происходило насильственного, было задолго до момента расстрела родителей. Рядом с трупами не нашли никакого оружия. Хосе и Китти вообще в тот момент кино смотрели. Ну так чем сидящие перед телевизором родители угрожали сыновьям? Ведерком с мороженым? Клубникой? Или кассетой с записями Майкла Джексона, которую нашли на столе в комнате, где все произошло? Почему братья просто не уехали от родителей? Когда Эрика Менендеса спрашивали, почему они с братом не сбежали от отца, от этого жестокого домашнего тирана, он находил любопытное объяснение. Послушайте. «Я рос с сознанием, что не смогу никуда уйти. Эта мысль глубоко въелась в мой мозг. Не забывайте, что мой отец был успешной, богатой, влиятельной, сильной личностью, и никто не мог ему помешать. Его брат к этому добавлял: не было такого места, где родители бы нас не нашли. А в полиции отец со своими деньгами и властью точно бы договорился. Ну хорошо, богатый, влиятельный, но не президент Америки же и не глава транснациональной корпорации. Но не было у него таких покровителей, чтобы отмазаться от обвинений в растлении детей, своих собственных детей. Но тогда перед судом предстали молодые нервозные парни. Не забываем, что для них отец
царь и бог. Врачи потом говорили, что Лайл и Эрик явно отставались в психическом развитии. К 20 годам они держались крепко на уровне подростков. Неудивительно, учитывая, что их контролировали мать и отец. Может быть, они бы и могли уехать в Европу. Но на какие шиши они там жили-то? Один звонок папы в банк, и все, ни карточки, ни денег, ни перспектив. Братья опасались, что им никто не поверит, а отец за это жестоко отомстит. Ну, плюс психологическая зависимость. К сожалению, мы все знаем слишком много историй о том, как жертва домашнего насилия не может уйти от абьюзера, хотя в подвале ее никто не держит, и к батарее наручниками не пристегивают. Ну вот жертва просто не может решиться, и все тут. Мы сейчас ни в коем случае не пытаемся оправдать убийство, еще такое жестокое. Просто надо понимать, что вообще происходило у братьев в голове, и что это было за преступление. К тому же Эрик пытался однажды дать отцу отпор. Но Хосе приставил к горлу сына огромный нож и пригрозил: будешь выделываться, я тебя убью. А если кому-то про это расскажешь, вместе с ним на тот свет отправишься. Любопытная деталь. По словам Эрика, нож был то ли репликой, то ли вообще тем самым клинком, с которым бегал персонаж Сильвестра Сталлоне в фильме «Рэмбо». После этого случая Эрик понял, что с отцом шутки плохи. Но возраст, пусть и с опозданием, брал свое. Парню исполнилось 18, надо было продолжать образование. Для Эрика это был безопасный и, наконец, надежный способ сбежать от родителей. Но не тут-то было. Эрик готовился поступать в Калифорнийский университет. Каких-то 5 часов езды от дома. Отец сразу предупредил: в выходные будешь приезжать домой. Тут Эрик понял, что Хосе так просто его не отпустит. А у Лайлы в это время произошел очередной конфликт с матерью. Во время ссоры она сорвала с него парик. Лайл стал рано лысеть и старался лысину прикрывать. Эрик об этом якобы не знал. В тот же вечер у братьев случился откровенный разговор, где они признались друг другу, как невыносимо тяжело им живется с матерью и отцом. Разговор выдался буквально за 5 дней до двойного убийства. По словам Лайла, он знал, что отец насиловал и его брата, но думал, что это давно закончилось. И вот тогда младший признался: нет, все продолжается. Буквально на днях был очередной эпизод. Лайл пошел к отцу и попросил объяснений. Тот его жестоко послал: «Мой сын, делаю с ним все, что захочу, а ты не лезь в свое дело, возвращайся в Принстон». А мать во время выяснения отношений заявила, что все знала, и повторила любимую фразу про «лучше бы вы не рождались». Напряжение в семье приближалось к критической отметке. Лайл продолжал пугать отца разоблачением, и в какой-то момент братья решили, что родители хотят от них избавиться. Тем более они отлично знали, в доме есть пара винтовок. За день до убийства родители позвали детей на рыбалку. Ловили, кстати, акул. Такие вот особенности у калифорнийской рыбалки. Братья опасались, что их прям там и скормят акулам на обед. Но обошлось. Потом они говорили, что их якобы спасло то, что на лодке были посторонние люди. Наступает день убийства. Лайл пытался обсудить с отцом какие-то вопросы по теннису. Хосе в ответ брякнул, что это уже не имеет никакого значения. Братья восприняли эту фразу как очередную угрозу. Они собрались выходить из дома, но Хосе потребовал, чтобы сыновья остались. А Эрик пошел в его спальню. Лайл впервые при всех наехал на отца: «Не смей трогать брата». Хосе разозлился, а Китти в этот момент сказала, что в семье уже ничего не наладится, потому что Эрик проболтался. После этого Хосе резко взял Китти за руку, увел в комнату и захлопнул за собой дверь. Зачем мы так подробно все это описываем? Потому что в этом и заключалась та самая смертельная угроза, на которую братья ссылались в суде. Они были уверены, Хосе и Китти специально закрылись и скоро выйдут из комнаты с винтовками. Эрик сразу вспомнил, как отец угрожал убить и его, и того, кому он расскажет про насилие. Поэтому братья взяли дробовики, сбегали к машине за патронами, а потом ворвались в комнату, где были родители. По поводу того, что было дальше, братья давали разные показания в разное время. Общая картина выглядела так. В комнате было темно, они видели лишь тени родителей. Отец или просто стоял, или начал к ним приближаться. Тогда братья стали палить из дробовиков, пока патроны не кончились. Все произошло быстро и хаотично. Братья паниковали и просто стреляли во все, что движется. Лайл не отрицал, что выстрелил отцу в затылок, в упор, но сделал это якобы случайно. Затем братья снова отправились к машине, чтобы перезарядить дробовики. А когда вернулись,
Лайл еще раз выстрелил в мать, контрольный. При этом он точно не понимал, жива она была еще в тот момент или нет. По его словам, он тогда вообще ничего не понимал. Потом братья все-таки осознали, что никаких винтовок в комнате родителей не было. Но, в общем, пить боржоми было уже поздно, дело сделано. Они ожидали, что полиция среагирует молниеносно. Но, как мы говорили ранее, соседи были уверены, что Менендесы просто взрывают петарды. Семейный праздник у людей. Так что братья избавились от оружия, от одежды, придумали алиби про ярмарку и кино, тем более, что они реально собирались в тот день в кино, и вызвали копов. Как вам? Тянет на самооборону? Как-то сомнительно. Поэтому защита выкатила теорию, цитата, несовершенной самообороны. Это когда человек уверен, что ему грозит смертельная опасность и начинает агрессивно защищаться. Хотя объективно такой опасности нет. Человек вроде как не может адекватно оценить ситуацию. Всему виной травма, которая у него возникает из-за насилия. Вот вам и смягчающие обстоятельства. И это не какое-то ноу-хау адвокатов Менендесов. Похожую линию защиты использовали в делах об убийствах мужей-абьюзеров. Женщины годами терпели издевательства, побои и угрозы. А потом убивали супругов-насильников, когда те спали или смотрели телевизор. Адвокат Абрамсон решила использовать эту тактику в деле братьев. То есть никакой смертельной угрозы объективно в момент убийства не было. Но в сознании парней она была, поэтому они защищались. И довели их до такого состояния родители. А почему тогда братья сразу честно во всем не признались? Зачем избавляться от оружия и придумывать алиби? С чего устраивать истерику перед полицией, а потом восхвалять родителей на панихидах? И тут у защиты тоже был ответ. Парни опасались, что им не поверят. Да и за решетку объективно не хотелось. Даже если это самооборона, срок-то все равно грозил реальный. Хорошо. Допустим, у теории про несовершенную самооборону есть право на жизнь. Но как тогда быть с показаниями психотерапевта Озела и его подруги? С нее же все началось. Она пришла в полицию и все рассказала. С ее слов, Менендесы не просто признавались, а чуть ли не хвастались доктору, как они все идеально спланировали и как совершили идеальное убийство. Но на суде подруга терапевта кардинально изменила показания. И, по сути, превратилась в свидетеля защиты. Что произошло? Может, ее запугали? Или, может, просто ей обещали поделиться с ней наследством? Важная деталь. Эрик Менендес признался психотерапевту в убийстве еще в октябре 1989-го, а подруга этого врача пришла в полицию только в марте следующего года. Чего она тянула? Тут надо понимать, зачем она вообще обратилась к силовикам. Смит утверждала, что Азил, тот самый терапевт, промыл ей мозги и насильно втянул в интимные отношения. Он пичкал ее психотропами, манипулировал, склонял к сексу и удерживал против воли в своем доме. При том, что он был женат и у них были дети. Врач угрожал: если пойдешь жаловаться, я тебя выставлю психопаткой, которая меня преследует. Азил в ответ говорил копам: да она мне просто мстит после разрыва отношений. Роман между ними окончательно угас как раз в марте. Девушка сразу пошла в полицию и как бы в довесок рассказала о ситуации с братьями. Есть вот еще вот такая история. Немного отвлечемся, чтобы рассказать, почему Эрик пришел с признаниями именно к этому терапевту, с таким вот послужным списком. Не то чтобы он ему как-то сильно и особенно доверял. Просто надо было кому-то излить душу. И Азила он хотя бы знал. После переезда в Калифорнию Менендесы сначала осели в Калабасосе. Это небольшой городок в 40 километрах от центра Л.А. Калабасос соревновался с Беверли-Хиллз за звание одного из самых богатых городов Америки. Тоже низкий уровень преступности и куча роскошных особняков. Правда, даже там Лайл и Эрик сразу умудрились влипнуть в криминальную историю. Как говорится, попали в плохую компанию. Дети богатых родителей ради удовольствия грабили дома соседей. Полиция вышла на след, и братьям грозил срок. Но папа обо всем договорился. Тогда все свалили на младшего брата. Лайлу ведь в Принстоне еще учиться. А несовершеннолетний Эрик отделался общественными работами и реабилитацией. Нужно было посещать терапевта. Вот отец и нашел того самого Азила, который подписал особое соглашение. Он обязался рассказывать Хосе обо всем, что ему поведает Эрик. Предусмотрительно со стороны папы, учитывая их отношения с сыном.
Вернемся к истории с терапевтом. Что сделала полиция, узнав об истории отношений доктора и его подруги? Ровным счетом ничего. Состава преступления они не нашли. А потом его бывшая подруга кардинально изменила показания в суде. Теперь Смит не была уверена, что реально слышала признания и угрозы братьев. Девушка предположила, что это он программировал парней на нужное ему признание. Вылитый доктор Лектор из сериала «Ганнибал». Конечно, никого Азил не программировал, но он и правда не торопился бежать в полицию. Наоборот, после первых признаний он раскручивал братьев на новые откровения под запись. Странное поведение для человека, который вроде как должен заботиться о людях. Судебный процесс с самого начала вызвал огромный ажиотаж. Хотя ажиотаж — это слишком мягкое слово. Менендес были во всех новостях и ток-шоу. В Saturday Night Live, популярнейшем шоу страны, плачущих братьев пародировали Джон Малкович и Роб Шнайдер. Процесс превратился в мыльную оперу, за которой следила вся Америка. Прокуроры получали по 50 звонков в день. Им советовали, как лучше добиться нужного результата. Тут вспоминается наш выпуск о Джеке Потрошителе. Жители викторианского Лондона тоже забрасывали Скотланд-Ярд письмами. Тоже гадали, кто убийца, и раздавали советы, как его поймать. История, может, и не повторяется, но точно рифмуется. Ко всему прочему, судья разрешил вести съемки прямо в зале суда. И это открыло телевизионный ящик Пандоры. Может, помните, как герой Дастина Хоффмана с особенностями в развитии из «Человека-дождя» не мог пропустить судебное реалити-шоу. Он должен был каждый вечер смотреть очередной выпуск «Народного суда». В 93-м миллионы американцев превратились в такого коллективного Дастина Хоффмана. Трансляция из суда вел канал Court TV, то есть буквально Суд ТВ. Это отдельный кабельный канал, где показывали только реальные заседания из судов. Сеть запустилась в 1991 году, но по-настоящему популярной стала только благодаря Менендесам. Трансляциями дело не заканчивалось. Каждую пятницу на канале подводили еженедельные итоги процесса. Ход дела обсуждала пара журналистов, которые следили за историей с момента убийства. Один верил рассказам братьев про насилие и в целом относился к ним с пониманием, а второй, наоборот, сомневался и поддерживал обвинения. Добрый и злой коп. Это еще больше разделяло и без того полярные аудитории. Одни говорили: «Они такие искренние и милые. Я плакала вместе с ними, столько боли в них, столько пришлось пережить. Я не могу им не верить». А другие зрители были непреклонны. «Да не верю я им, избалованные садюги. Прибили родаков ради бабла, а теперь нацепили дорогие свитера и ревут в суде». Многих заботила и практическая сторона вопроса. А вот говорят, братья-то купили себе 3 пары роликсов. Ну, по штуке на брата понятно, а третья-то для кого? Но чаще всего редакторы Суд ТВ слышали в трубке требования: «Показывайте нам больше Менендесов, хотим смотреть суд целый день». Особая роль в этой мыльной опере была отведена присяжным. Они, как зрители интерактивного сериала, должны были решить, чем же в итоге закончится это громкое дело 90-х. Двое убийц и 2 убитых. Именно поэтому в деле Менендесов было 2 жюри присяжных. Они принимали сразу несколько решений. Отдельно по убийству отца Хосе и отдельно по убийству его жены Китти. Обвинение считало так: братья хладнокровно убили родителей с особой жестокостью ради наследства. Отец хотел изменить завещание не в пользу сыновей, которые его разочаровали. Братья заранее все спланировали и пытались замести следы, а потом врали полиции, родственникам и журналистам. Еще есть показания домработницы и чистильщика бассейна. Они ничего криминального не замечали, наоборот, по их наблюдениям, братья общались с родителями весьма нагло. Ну и в любом случае, мы что, будем в 93-м году в Калифорнии оправдывать линчевание, что ли? Вы называете это самообороной? Даже на несовершенную не тянет. Чего они так боялись? Закрытые двери в комнату, кассеты с Майклом Джексоном. Перед нами расчетливые алчные садисты, говорило обвинение. Еще и лицемеры. Смертная казнь как раз им будет в самый раз. Теперь защита. Парней годами насиловали и унижали, особенно Эрика. В конце концов, они сорвались. Их сознание было искажено травмой.
Ребята искренне считали, что им грозит смертельная опасность. В таком состоянии даже закрытая дверь в комнату, где родители могли обсуждать расправу над братьями, могла стать триггером. О деньгах младшие Менендесы в тот момент не думали. Они были уверены, их в завещании больше нет. Отец прямо им это сказал. На суде это подтвердил распорядитель его наследства. Да, они готовились, но готовились к самообороне. А дальнейшее поведение братьев объясняется травмой, шоком и страхом. Но пойдет ли расчетливый убийца с признаниями к полузнакомому врачу? И это спустя всего пару месяцев после преступления. Почему раньше молчали про изнасилование? Но ведь это настолько больно и унизительно, что проще в убийстве сознаться, чем в этом. И они не хотели порочить семью, чтобы все СМИ смаковали эти грязные детали. В конце концов, детали их личной жизни. Лайл утверждал, что он лучше проиграет суд и получит смертельную инъекцию, чем раскроет страшные семейные тайны. Именно поэтому он и пытался подговорить подругу дать ложные показания. Лучше так, чем признаться, что над ними надругался самый близкий человек. Никто не просит их оправдывать. Они убили родителей, все так. Но есть однозначные смягчающие обстоятельства, поэтому ограниченного тюремного срока будет достаточно. Что же мы видим? Слова прокуроров против слов адвокатов. У всех своя правда, но мы забыли про самое главное – аудиозаписи с признанием. Часть пленок разрешили использовать в суде. Эти записи должны были внести какую-то ясность. И тут снова разочарование. Да, Лайл на записи признается, что мать они убили во многом из-за сочувствия, дескать, она и так страдала. Ничего конкретного про страх перед родителями и сексуальное насилие нет. Но про желание получить быстрее наследство и вообще про деньги тоже ни слова. Вот характерный фрагмент из записанных признаний Эрика. Отец был тем, кого я любил, но у меня почти не было выбора, чтобы сделать то, что я сделал. И я ненавижу себя за то, что сделал, но я никак не могу это рационально осмыслить у себя в голове. Причем пленки эти на суде представила защита. Мол, даже записи, с которыми так носилось обвинение, не доказывают, что убийство было из-за денег. Хотя и спланированное. Теперь вы понимаете, насколько сложная задача была у присяжных. Причем у них было аж 4 опции. Сначала надо было понять, что это убийство первой или второй степени. Это когда есть заранее обдуманный умысел или его нет. Если он есть и добавляются другие отягчающие, тогда это смертная казнь или жизнь за решеткой без права на УДО. Если у подсудимого не было плана и злого умысла, появляются еще 2 варианта. Есть просто непредумышленное убийство. Это когда человека спровоцировали на преступление. Обвиняемый не мог контролировать эмоции и адекватно оценить ситуацию. Например, он ошибочно полагал, что ему грозит опасность. То есть были смягчающие обстоятельства. А есть вообще, сейчас постараюсь выговорить слово правильно, непреднамеренное, непредумышленное убийство. Проще говоря, убийство по неосторожности. Как, не дай бог, ДТП со смертельным исходом. За это давали небольшие сроки, от 2 до 4 лет. Плюс присяжным надо было определиться, а был ли между братьями сговор с целью убийства. И что же они решили? С точки зрения драмы, присяжные сделали все идеально. Оба жюри по большинству вопросов разделилось поровну. По 6 за убийство первой и второй степени и по 6 за убийство без злого умысла. Один присяжный из жюри Лайла даже проголосовал за убийство по неосторожности. Причем по вопросу об убийстве матери, представляете? У Эрика жюри оказалось построже. По отцу тоже 50 на 50, а вот расправа над матерью их впечатлила больше. 8 выбрали убийство первой и второй степени, и только 4 вариант помягче. По словам некоторых присяжных, решение зависело от пола присяжного. За убийство первой или второй степени голосовали в основном мужчины. В любом случае, договориться присяжные не смогли. Обсуждение затянулось почти на месяц. Были потрачены тысячи человека-часов, но все без толку. Временами их приглашал к себе судья. Хоть понять, что вы там так долго совещаетесь-то. Но что постоянно он слышал? Мы в тупике, Ваша честь. Мы в тупике, мы не можем из него выйти. В конце концов, прошли все сроки, и из тупика пришлось выбираться. Но приговор мог быть вынесен только если бы за него проголосовали все 12 присяжных. И именно поэтому вместо приговора судья объявил: будет второй процесс. Главную драму Америки продлили на 2-й сезон. Накануне 2-го процесса Эрик Менендес попросил государство оплатить его частного адвоката, ту самую Лесли Абрамсон. Он издевался, что ли?
Хосе ведь в итоге не изменил завещание. Им было мало, что ли, вот этих 14 с лишним миллионов наследства? Еще с налогоплательщиков захотели денег содрать? На самом деле, к середине 90-х от состояния Менендесов остались одни крохи. Во-первых, стоимость их недвижимости обвалилась. Кто захочет жить в доме, где произошло такое жуткое убийство? Особняк в Беверли-Хиллз кое-как удалось продать, но по максимально бросовой цене. Просели и ценные бумаги, которыми владел Хосе. Плюс ипотека, налоги, всякие другие выплаты. На тех же адвокатов ушло $1,5 миллиона. В общем, остался у братьев дом в Калабасосе за 2 миллиона, 700 тысяч баксов наличными и еще что-то по мелочи. Но с учетом накопившихся долгов и будущих выплат, даже продав дом, они все равно бы ушли в минус. Правда, это имело бы хоть какое-то значение, если бы их полностью оправдали. А по калифорнийским законам убийца не может наследовать имущество своей жертвы. Так что братья не зря растратили страховку отца сразу после убийства. Видимо, они уже тогда понимали, что им в этой жизни больше ничего не перепадет. На второй процесс судья не допустил свидетелей, которые раньше рассказывали про насилие в семье Менендесов. Со стороны защиты суд убрал почти всех экспертов, которые подтверждали, что братья не врут про страх перед родителями. Адвокаты протестовали. Это же наши ключевые свидетели, но судья был неумолим. Насилие над братьями предполагаемое, и оно не имеет прямого отношения к преступлению. Абрамсон крутилась как могла. Адвокату удалось вызвать психолога, который обнаружил у Эрика симптомы ПТСР – посттравматического стрессового расстройства, как у ветеранов Вьетнама. Они из-за поствоенного ПТСР тоже могли начать жестоко обороняться, когда не было объективной угрозы. Как все тот же герой Сталлоне из «Рэмбо». Да, копы по сюжету над ним издевались, но убивать-то его никто не хотел. Просто включились те самые вьетнамские флешбеки, и Рэмбо устроил в провинциальном городке настоящую бойню. А у Эрика вместо Вьетнама был папа с ремнем и домогательствами. На этом фоне судья назначил Эрику отдельную экспертизу. Ее проводил известный психиатр Пак Эллиот Дитц. И Дитц не нашел у Эрика никакого ПТСР, максимум тревожное расстройство. Это явно не дотягивало до травмы, которая могла исказить сознание Эрика и спровоцировать убийство. И вообще, по словам Дитца, люди в состоянии паники и страха от опасности бегут, а не наоборот. То есть братья, по идее, должны были нестись к машине не чтобы зарядить оружие, а чтобы прыгнуть в нее и быстрее свалить из дома куда подальше. Защите было что ответить. Дитца обычно привлекали, чтобы доказать вменяемость преступников в громких процессах. Например, он выступал экспертом в деле Джеффри Даммера, известного насильника и каннибала, который убил 17 мальчиков и мужчин. То бишь, психиатр по умолчанию был на стороне прокуратуры. Так что адвокаты поставили под сомнение его объективность. И да, он не подтвердил, но и не опроверг, что подсудимый мог подвергаться сексуальному насилию. Да и признание Лайла, как он не намеренно, но почему-то очень прицельно стрелял в голову отцу и матери, явно не помогли защите. Кстати, к этому моменту адвокаты изменили тактику. Теперь они утверждали, что Лайл не то чтобы прям оборонялся. Парень просто был в крайнем эмоциональном возбуждении из-за насилия отца против Эрика. Вот он брата и защищал. На этой смеси гнева и страха Лайл и влетел в комнату с дробовиком. То есть палил он в состоянии аффекта. Кстати, отдельная баталия в суде была как раз из-за стрельбы. Обвинение вызвало 2 частных экспертов. Они выкатили целую реконструкцию событий. Если ей верить, Хосе Менендес был убит выстрелом в затылок, когда сидел на диване. То есть к нему подошли сзади, приложили ствол к голове и спустили курок. Потом уже стреляли по конечностям, специально, чтобы списать все на мафию. А большинство выстрелов в Китти братья сделали, когда она лежала. Получалось что-то вроде намеренного и продуманного расстрела, а не лихорадочной пальбы в панике, как ее представляли братья. В отчете коронера и правда было указано, что родители убили, приставив оружие вплотную к телу. Это частично подтверждает реконструкцию, но тот же коронер еще во время первого процесса не мог сказать, сколько точно было ранений, как именно они стреляли. Жертвы сидели или они двигались во время убийства. И это вам не викторианский Лондон конца 19 века или начала 20-го. Это Калифорния начала 90-х. К вопросу о профессионализме и развитии технологий.
Судья свои выводы сделал. Он заявил, что защите так и не удалось доказать, что братья искренне опасались за свою жизнь, когда убивали. В первую очередь это касалось Эрика, ведь его адвокаты продолжали гнуть линию такой вот несовершенной самообороны. Судья не дал Абрамсон зачитать и специальное обращение к присяжным в конце процесса. Более того, по вопросу об убийстве отца присяжные могли выбрать не только убийство первой степени, но и вариант с непредумышленным убийством, как было на первом суде. А по вопросу об убийстве матери нет. Поэтому в случае с Китти присяжные должны были решить, виновны ли братья в убийстве первой степени. Все. Никакого варианта с непредумышленным преступлением. Либо виновны в убийстве первой степени, либо невиновны. Поэтому адвокат Лайла просил признать его невиновным в убийстве первой степени матери и виновным в непредумышленном убийстве отца. На это, среди прочего, и жалуются сторонники братьев до сих пор. Они считают вот этот сформулированный вопрос давлением суда на присяжных. Им не дали выбрать вариант с непредумышленным убийством в отношении матери, как на первом суде. А домой братья могли пойти, если бы их полностью оправдали и по убийству отца, и по убийству матери. Ну, это фантастика, учитывая их признание. И даже защита не просила полного оправдания. Это бессмысленно. В итоге присяжные единогласно решили: братья виновны в убийстве первой степени с особыми обстоятельствами, то есть преднамеренным, и в заговоре с целью убийства обоих родителей тоже виновны. Вердикт огласили в конце марта 1996 года. Полдела сделано. Дальше обсуждался приговор: пожизненное без права на УДО, либо смертная казнь, как просили прокуроры. Страна замерла в ожидании. К тому моменту дело братьев Менендес растянулось на долгих 6 лет. Споры по поводу пленок с признаниями, 2 судебных процесса, сотни опрошенных свидетелей, десятки экспертов. В день, когда присяжные объявляли свой вердикт, здание суда атаковали журналисты и просто активные граждане. Оттеснять толпу сотрудникам суда помогали пожарные, рук не хватало. И, в конце концов, присяжные решили сохранить братьям жизнь. Формально это объяснялось молодым возрастом подсудимых и тем, что раньше они тяжкие преступления не совершали. Но, очевидно, тут не обошлось без банального сочувствия. Некоторые присяжные даже плакали во время оглашения вердикта. Решение воспринималось чуть ли не как оправдательное. Братья улыбались и обнимали своих защитников. Лесли Абрамсон говорила, что Эрик стал ей как сын. Родственники подсудимых тоже испытывали нежные чувства. Они благодарили адвокатов и не могли сдержать слез. Но плакали в тот день не только они. Мы чувствовали, что родители были очень контролирующими, требовательными, что у братьев не было нормального детства. Мы думали, что психологическое насилие в какой-то степени имело место. Сексуальное насилие? Я не думаю, что мы когда-нибудь узнаем, правда это или нет. Это показательный комментарий 36-летней сотрудницы почты, которая входила в состав жюри присяжных. Убили? Да. Убили жестоко? Без сомнения. Но мальчиков все равно жалко. К тому же тогда была на слуху еще пара громких судов, которые государство провалило. В первую очередь дело О. Джея Симпсона. Звезду американского футбола и фильма «Голый пистолет» обвиняли в убийстве бывшей жены и ее приятеля. Погоню за Симпсоном, которая шла около 3 часов, показывали в прямом эфире крупнейшие каналы. Они прерывали телевещание, чтобы продемонстрировать, как О. Джей бежит от полиции. Эксперты потом подсчитали, что эту погоню в прямом эфире смотрели 95 миллионов человек. Для сравнения, Супербол в том году смотрели 90 миллионов. На какое-то время Симпсон выбил Менендесов из повестки. Суд над футболистом проходил как раз в перерыве между процессами по братьям. Причем Симпсона убийцы знали лично и очень давно. Хосе Менендес нанимал его для рекламы, когда руководил компанией по автопрокату. Футболист даже бывал у них дома, но потом сидел с братьями в одной тюрьме во время суда. Правда, его присяжные оправдали, хотя улик против О. Джея хватало. Узнав вердикт, общественность сильно возмущалась. Что за правосудие такое? О. Джей явный убийца, а вы его берете и отпускаете. Нужна была показательная порка, чтобы восстановить подорванный авторитет. Вот Менендесы и попались под руку. Они до сих пор припоминают Симпсону, что он невольно их подставил. Как и дело Симпсона, история Менендесов разделила американцев на «за» и «против». Кто-то после приговора злопыхал, так им и надо, жалко, что не казнили, а другие
слали братьям письма поддержки и признания в любви. После приговора братьев Менендес развели по разным тюрьмам. И тут популярность вышла им боком. Другие заключенные их особенно не жаловали. Смазливые, богатые сынки, золотая молодежь, которая грохнула своих родителей. Лайлу в тюрьме кто-то сломал челюсть. Эрика тоже зажимали, он пытался отвечать, сидел в карцере. Но братья не унывали, помогали десятки поклонниц, которые забрасывали их письмами. Оба брата женились в тюрьме, как в свое время Тед Банди, еще один герой нашего серийного номера. Причем Лайла успел развестись и жениться еще раз, а супруга Эрика даже купила дом недалеко от тюрьмы, где он сидел, чтобы чаще с ним видеться. Ему разрешали аж 4 свидания в неделю. В отличие от Банди, профайлеры из ФБР братьев не посещали, но массовая культура с ними сразу подружилась. Первые сериалы об истории Менендесов вышли уже сразу после первого суда в 1994 году. В «Прирожденных убийцах» на них тоже есть отсылки. Фильм «Кабельщик» с Джимом Керри в роли странного мастера, который искал друзей. По сюжету персонаж вместо общения с родителями все детство провел перед телевизором. Фоном в фильме постоянно показывают, как люди следят за трансляциями из зала суда. Подсудимого играет Бен Стиллер, по совместительству режиссер фильма. Так вот, эти кадры с судом — это отсылка к процессу над Менендесами. В 2005-м о себе напомнил Эрик. Он дал первое большое интервью с момента ареста. Но по-настоящему мощная волна интереса к братьям накатила во второй половине десятых. Тогда расцветало движение МИТУ, везде говорили о насилии и домогательствах. Перезапущенный канал Корт ТВ, который в свое время показывал братьев, теперь транслировал суд над Харви Вайнштейном. Так история Менендесов вернулась в повестку. Братья почувствовали, что у них снова появился шанс. Теперь с журналистами заговорил Лайл. Он сожалел о том, что произошло, но по-прежнему утверждал: «Мы с братом оборонялись и вообще рационально не мыслили». О Менендесах стали снимать документалки. На этом фоне Лайла перевели в тюрьму, где сидел Эрик. Спустя 22 года они, наконец, воссоединились. Ну а потом к истории подключился Netflix и тиктокеры. Люди, которые Менендесам годятся в дети, а то и во внуки, потребовали освободить Лайла и Эрика и распространяли видео, где они молодые, красивые, эмоциональные. Сторонники Лайлы и Эрика утверждают: случись такой процесс сегодня, вопрос о казни Менендесов вообще бы не стоял. В Калифорнии казни нет уже почти 20 лет. Да и пожизненно им не грозило. В обществе изменилось отношение к проблеме насилия. Люди стали охотнее признавать, что мальчики тоже могут быть жертвами. Пару лет назад появился человек, который заявил, что в 1984 году его изнасиловал Хосе Менендес. Жертве на тот момент только стукнуло 14. Он был участником подросткового бойс-бенда «Минудо», где начинал свою карьеру Рики Мартин. Менендес-старший как раз был главой звукозаписи в компании, которая с ними работала. Адвокаты братьев представили откровение музыканта как новое обстоятельство в деле. Они добиваются либо нового судебного процесса, либо пересмотра приговора. Эрику сейчас 54, Лайлу 57. Братья все это время сидели на пожизненном без права на УДО. А пересмотр даст им право обратиться за УДО. Хотя и призрачный, но все-таки шанс получить свободу. Тут важна позиция прокуратуры. Сначала ведомство братьев поддержало. Надо учитывать мнение общества, но потом пришел новый прокурор. Он резко сменил тон и выступил против пересмотра приговора. Решение прокуроров взбесило родственников братьев. Они возглавляют аж целую коалицию сторонников, которые требуют освободить Менендеса. Публично против освобождения братьев выступал только их родной дядя. Он считал, что братья убили его сестру и Хосе именно ради наследства. Но в этом году дядя умер от рака, так что теперь все их родственники выступают за освобождение братьев. У братьев остается еще одна опция – прошение о помиловании. Они подали его напрямую губернатору штата. В феврале он поручил экспертам оценить, представляют ли братья опасность для общества. Вместе с ним они подали ходатайство о пересмотре приговора. И вдруг громкая новость. В мае этого года суд все-таки смягчил им приговор. Теперь Менендесы получили формальное право запросить условно-досрочное освобождение. Раньше такой возможности у них в принципе не было. Что дальше? Они подают прошение, вопрос рассматривается Советом штата по УДО, но окончательное решение принимает губернатор. И он может отклонить УДО, даже если комиссия будет рекомендовать освобождение.
Так произошло в 2022 году, когда комиссия рекомендовала освободить человека, осужденного за убийство Роберта Кеннеди. Но ведь параллельно с ходатайством о пересмотре приговора братья подавали прошение о помиловании на имя губернатора, мы уже об этом говорили. Но вне зависимости от их судьбы споры вокруг Лайла и Эрика Менендес продолжаются. Кто же они? Жертвы насилия, которым не оставили выбора, или жестокие преступники с холодным расчетом, которые придумали себе оправдание? Но одно не обязательно мешает другому. Мы вполне можем предположить, что братья действительно подвергались насилию, хотя бы на основе показаний родственников. При этом они вполне могли планировать убийство, например, ради мести. Ну и в самом деле опасались, что родители им навредят. И это могло сочетаться с финансовым мотивом. Получалось, что отец их не только растлил, но и лишил наследства. Правда ли братья были уверены, что Хосе уже изменил завещание, мы не знаем. Правда ли, что они не знали о страховке, тоже мы этого не знаем. А так можно было одним махом от домашнего тирана избавиться и миллионы долларов получить. Такой же вариант тоже возможен, правда? По словам друзей, старший брат Лайл постоянно цитировал отца и копировал его поведение, вплоть до отношений к официантам, как к людям второго сорта. Жестокость тоже копируется как поведенческий паттерн. Хосе Менендес хотел сделать из сыновей более совершенную версию себя, и у него в каком-то смысле это получилось. Он угрожал сыну убийством, а его дети довели жестокий замысел до конца. Перед нами история, где нет жертв, одни только монстры. Насилие порождает насилие. Главный вывод этого серийного номера. До встречи.